Добрый день, мы получили заказ с интернет-магазина «Розетка». Это конструктор Lego Friends. Водопад. Распечатывайся. Привет, у меня есть магазин «Розетка». Нет, где? Видим здесь инструкцию. Смотри, это последний камень. Здесь есть два пакетика с детальками. Да. И есть еще такие платформы. Да. Нет. Интересный конструктор. Вот такой. Спасибо интернет-магазину «Розетка».